Я покажу, как создать каст на Kiwi KZ. Первое, что надо сделать, скачать XSplit, устанавливаем его. Теперь надо зайти на сайт, зайти на трансляции и нажимаем на слово «Создать трансляцию». Все, теперь пишем название и обязательно ставим галочки на «Использовать внешний транслятор». Я принимаю условия. Теперь надо скопировать адрес сервера и вписать в XSplit Upstream Name. Надо вписать название потока, написать вот эти строки все теперь. Мы настроили настройки, я напишу в описании.